люди, которые храпят, живут меньше, чем которые не храпят. Если у нас есть факторы, способствующие сужению дыхательных путей, чаще всего банальное ожирение, потому что у нас 40 миллионов россиян страдают избыточной массой тела и ожирением. Это сдавливает дыхательные пути. Бывают еще большие миндалины, проблемы с нижней челюстью. В общем, узкие дыхательные пути. Когда человек засыпает, тонус мышц снижается, подвижность стеночек увеличивается, такой, и они спадаются. Возникает острый эпизод удушья, связанный со спадением дыхательных путей на уровне глотки. А теперь какие последствия? У меня рекордсмены 8 часов спали, из них суммарно 6 часов не дышали. 500-600 остановок дыхания за ночь. У нас 20% всех ДТП – это засыпание за рулем. И половина этих засыпаний – это пациенты с апноэ сна с тяжелой дневной сонливостью.